Кораблик С-80 скоростной. Самая последняя модель. Уже добавлены бесколлекторные двигатели. Скорость корабля, конечно, хорошая. Самая, наверное, быстрая модель из всей линейки, которая есть в Китае. Задний ход есть. Так, ну, устанавливаем домашнюю точку, выбираем на домик, нажимаем кнопку ОК, сохраняем. Когда сохраняет точку, корабль делает рывок вперед, сигнализируем. Сохраняем точку ловли. Нажимаем ОК. Все, кораблик дернулся, точка запомнена. Сохраняем еще одну точку. Также выбираем двоечку, нажимаем ОК. В синем потемнело, точка запомнена. У корабля есть также функция круиз-контроль. Включаем. Начинает плыть в заданном направлении. Скорость можно регулировать от 60 выше 100% дать нагрузку. Можно дать нагрузку, допустим, 20%, он потихоньку будет. Вот. У корабля есть небольшое носом рысканье, это работа гироскопа. Гироскоп может чувствительность убрать, рысканье будет поменьше. Можно добавить. Это выставляется чувствительность гироскопа в инженерном меню. Ну, значит, давайте отправляем его на точку 2. Кораблик даже сам сдает назад управление. Это мы на первую точку отправили. Солнце отсвечивает, плохо видно дисплей. Тут пленка снимается, будет получше чуть-чуть. Пришел, сигнализирует, что пришел. Посылаем домой. Нажимаем домик, подержали. На дисплее отображается Go. Также кораблик разворачивается. Задавать можно скорость кораблику любую через инженерное меню. Вторую точку. Плохо видно. Выбрали вторую точку. Также отправляем домой.